Три основных фишки, без которых ТВ-зона никогда не будет функциональной. Еще на этапе проектирования закладываем розетки за ТВ и в зоне тумбы. При этом обязательно соединяем их кабель-каналом в стене. Это позволит подключить любые приборы к телевизору, при этом скрыто провести провода. Второй ключевой момент заключается в проектировании тумбы. В столешнице мы делаем отверстия для пропуска проводов. И третье, ящик обязательно занижаем для того, чтобы был удобный доступ к подключению розеток. Обязательно сохраняй решение и подписывайся. У нас еще много фишек для работы дизайнера на стройке.